хорошо. Прекрасно. Самую сложную я сейчас отдам тебе, а возьму что-нибудь попроще. Хорошо. Держи. Дорогие друзья, всем доброго дня! Только что прошла пасхальная неделя, Светлая Седмица, так ее называют в православии. И эта неделя была очень интересным опытом лично для меня, потому что не все знают, но в эту неделю традиционно каждый человек, кто верит во Христа и не имеет даже никакого опыта звонарного мастерства, мог подняться на колокольню в любом храме, договориться без каких-то специальных согласований и просто попробовать, что такое звонарное искусство. Позвонить, ощутить веревки, ощутить, как язык колокола прикасается к сковороде колокола, как звон колоколов наполняет окружающий воздух. Поучаствовать вот в этом вот распространении радостной волны. Сейчас уже доказано, что после 40 лет у человека активно включается нейрогенез. Это образование новых клеток нервной ткани. Но происходит это не у всех людей, а у тех, которые постоянно жадно ищут информацию, узнают все новое, открыты к этой информации, занимаются чтением, саморазвитием, встречаются, общаются, активно вовлечены в социальные контакты. По этой причине не нужно сидеть дома, не нужно тухнуть, нужно бежать на белый свет, выбираться из домов, пробовать все новое. И не важно, что это, главное, чтобы это было созидательно. Учиться на курсах, пробовать играть на музыкальных инструментах. Пытаться танцевать, если вы мечтали в детстве, но так и не нашлось времени. Играйте на рояле, играйте на гитаре, на скрипке, рисуйте. Пробуйте все, что просит ваша душа. И когда человек активно вовлечен в новое, вот этот процесс нейрогенеза, создание новых ассоциативных связей в коре нашего мозга дает подъем настроения. А вы знаете, что в Слове Божьем, в книге книг написано, что уныние – это грех. И есть масса моментов, которыми человек может, верующий, утешаться. Например, есть такое слово «утешайтесь Господом». Для мужчин написано так еще: «Утешайся женою юности твоей». То есть та спутница жизни, которая провела с вами большое количество времени, разделяла тяготы, невзгоды, родила детей или просто была рядом, когда у вас был не очень хороший период жизни. Оказывается, эта женщина может являться источником утешения. И если бы мы культивировали в себе чувство благодарности, посмотрите, слово «благодарить», «благодарность» и слово «благодать». Благодать, благо подарить, преподнести. Как они похожи? Благодарность и благодать. Слово «благодарю», «благодарить». Если бы мы чаще сфокусировали свое внимание на состоянии благодарности за простые маленькие вещи, за возможность дышать,
за возможность ходить, за возможность работать, иметь какое-то творчество, общение с друзьями, вовлеченность в различные проекты, возможность читать, возможность узнавать, возможность слушать аудиокниги, возможность заниматься звонарным искусством, возможность дружить, путешествовать, ездить на велосипеде, возможность просто выйти весной в лес и услышать пение птиц. Например, вот написано тоже «Бог познаваем через рассматривание творений». И если вдуматься в эти слова, то когда ты рассматриваешь творение, например, строение внутреннего уха человека, молоточек, наковальня, стремечко, сложнейшие каналы височной кости, которые в 3D-проекции так переплетаются, что иногда ломается мозг даже у студентов медицинских факультетов. Я помню, когда мы изучали анатомию, насколько сложно была устроена эта трехгранная височная кость. Я пыталась представить это в объеме, и это было очень трудно. Я рисовала, запоминала названия, вертела препараты так и эдак, возвращалась к этим рисункам снова и докопалась даже до информации о том, что у нас в структурах внутреннего уха есть кристаллы оксалата кальция. Вы можете себе вообразить? Настоящие, не живые, а минеральные структуры, и зачем они там нужны? Оказывается, что они могут испытывать состояние поляризации, когда под определенным углом поворачивают ваше тело, эти кристаллы, поляризуясь, создают определенный импульс, сигнал на нервные окончания. Эти окончания несут информацию в кору головного мозга, и там происходит анализ, осознание того, что, например, вас повернули вниз головой. Или если вам завязывают глаза и куда-то везут по сложной траектории, мозг в состоянии запомнить эту траекторию, хотя вы не видите путь. И все это благодаря тому, что у нас есть кристаллы оксалата кальция в ухе. Или, например, сердце человека содержит радиоактивный кобальт, который находится в пейсмейкере, электрическом водителе ритма сердца. И как только появляется маленькое сердечко у человека внутри, когда он еще находится в чреве своей мамы, то сразу же в этот момент, насколько может уловить УЗИ, крошечное сердце, еще не имеющее внутри крови, уже стучит и бьется. Тук-тук, тук-тук, тук-тук. Пейсмейкер откуда берет энергию? Как он может генерировать электрический импульс? Дело в том, что радиоактивный кобальт, распадаясь, дает самую настоящую энергию атома для того, чтобы движение электричества бежало по ножкам ГИСа, по проводящим путям нашего сердца и давало ему возможность сокращать сердечные камеры, в которых впоследствии будет находиться кровь. Каким же образом на самом деле могло случайно оказаться так, что радиоактивный кобальт будет именно в водителе ритма. А водитель ритма именно вот там, где отходят пучки ГИСа. И по этим пучкам ГИСа будет так, знаете ли, случайно бежать возбуждение. Лично я в это не верю, хотя бы потому, что существуют законы энтропии, законы хаоса. Если к системе не прилагать внешнего усилия, например, в комнате не наводить порядок, там будет постоянно скапливаться пыль, грязь, и вещи будут валяться в хаосе. Для того, чтобы там был порядок, и вещи лежали красиво и систематизированно, для этого нужно внешнее усилие, усилие человека, который занимается наведением порядка в этой комнате. Точно так же и со строением всех наших структур, органов и тканей. Всего в природе, чего бы мы ни коснулись, везде мы ощущаем великолепный почерк, осознанный почерк Творца. Это моя жизненная позиция. Я так чувствую, я так переживаю. Представьте, едем мы на днях на съемку по определенному маршруту, а я люблю маршрут менять. И вдруг вижу указатель, табличка Николино-Еленский монастырь, женский монастырь. Я решила свернуть туда со своим оператором Артуром
и погулять в окрестностях. Когда мы приехали, то услышали колокольный звон. На звоннице находилась дама в черном одеянии. Меня удивило, что звонарь женщина. Мне стало очень интересно. Я пообщалась, поговорила со служителями и узнала, что, оказывается, можно подняться на колокольню, на звонницу и попробовать позвонить в колокола. И вы знаете, у меня получилась простая мелодия, которая... Я, конечно, неправильно все делала. Вместо того, чтобы нажимать тросы средних колоколов, я их тянула наверх. Маленькие трезвоны я даже не трогала, потому что там нужно сложно вращать определенным образом кистью правой руки, и навыка такого я не имею. Но я справилась с большим колоколом, который называется «Благовест», и с двумя средними колоколами. И получилось довольно неплохо. Меня настолько это вдохновило, что я стала искать звонарей. Найдя звонарей, я оказалась на пасхальном концерте. На концерте я познакомилась с Олесей Ростовской, невероятной женщиной, которая играет на карильоне.
есть такой энтузиаст на белом свете, человек виртуознейшей игры на этом редком музыкальном инструменте, которого зовут Йозеф Хазен. Это бельгиец. Йозеф Хазен – это инструменталист, который находится в очень почтенном возрасте. И если вы посмотрите на его фотографии в интернете, это человек со светлым лицом, с благородной сединой, высоким челом и очень внимательными, смеющимися, добрыми, выразительными глазами. Я его не идеализирую, это просто мое субъективное восприятие, мое ощущение, то, как я восприняла информацию об этом человеке. И вот Йозеф. А это европейская культура карельона. Кстати, я пока еще не сказала, что такое карельон. Карельон – это колокольный орган. Вы наверняка слышали хотя бы в записи, как звучит орган. Может быть, вы слышали электрический орган, может быть, живой, может быть, были даже на органных концертах. Так вот, оказывается, для меня это было открытие. Карельон, инструмент, которых всего 500 в мире – это колокольный орган. И в том карельоне, который находится на Петропавловке, 51 колокол. Так вот, Йозеф Хазен, виртуоз игры на карельоне, мультиинструменталист, сделал огромный подарок нашему городу, и я считаю, нашей стране, а также целому поколению, может быть, даже не одному, музыкантов. Он договорился более чем с 300 меценатов, которые купили колокола в Бельгии, оплатили доставку, монтаж и подъем этого всего богатства, тяжеленного веса, на вершину, на верхушку Петропавловского собора. Удивительно то, что в русской системе традиции колоколов колокол отливался раньше в земле, впоследствии в специальных формах, но это всегда вот какое-то литье такое творческое, в каком-то смысле слова вероятностное, на удачу. Когда рождается новый колокол, до конца точно мастер не знает, какой у него будет голос. В этом своеобразие и богатство русских колоколов. Чем толще стенка колокола, тем более богатый у колокола русского тембр. Для меня было открытием, что колокол русский звучит не определенной какой-то конкретной нотой, а множеством, полифонией голосов. И чем толще у него вот эта стена, чем крупнее и больше колокол, тем больше в нем этого тембрового богатства, мяса такого, знаете, которое не просто как кастрюлькин звон, а именно сотрясает собой глубоко и ненавязчиво пространство, вводит нас в какое-то состояние камертонного равновесия, когда все наши гидроструктуры тела, мозга, души, когда купол легких вибрирует в тон этому колоколу. Наверняка, когда вы проезжаете где-то и слышите звон колоколов, у вас на душе светлеет, и мысли как-то синхронизируются с божественными вибрациями. И вы задумываетесь о чем-то добром, о чем-то светлом. Может быть, получаете какую-то небольшую эмоциональную подпитку. У каждого свои ощущения, но в любом случае это всегда праздник. Йозеф Хазен, пользуясь своей популярностью как музыканта и востребованностью мастера, своим авторитетом преподавательским, и своими связями договорился с бельгийской королевой о том, чтобы она подарила огромный колокол для карельона. Казалось бы, почему мы не могли использовать российские колокола для этой же самой истории? Но все дело в том, что разная традиция исполнения этих колоколов. Колокола, которые отливаются в Европе, высверливаются специальным, очень сложным инструментом, громоздким, мощным и дорогостоящим, и доводится состояние колокола до камертонного звучания в какой-то конкретной ноте с очень большой точностью. А голоса и тембры, и звуки, и нотное соответствие каждого колокола на каждой определенной звоннице в России всегда разное. Вот в этом уникальность голосов. Поэтому для карельона нужны точные вот эти вот наборы нот для того, чтобы собрать полностью гамму, и карельон, так же как орган, позволяет по нотам исполнять произведения великих мастеров в специальном переложении, потому что там две клавиатуры. Одна – это соответствие черным клавишам пианино, фортепиано,
а вторая нижняя клавиатура соответствует белым клавишам. И точно такие же две клавиатуры за отсутствием нескольких нот находятся внизу для ног, потому что чтобы нажать такую клавишу, необходимо держать руку в состоянии кулачка. И, соответственно, кулачком ты не можешь зацепить 2 или 3 ноты аккорда. Приходится действовать по-другому. Нужна очень большая тонкая координация, способность двух полушарий мозга работать более внимательно, более собрано. И часть нотной нагрузки приходится на ноги. То есть не так, как в пианино, педали регулируют громкость и длительность звучания ноты, могут сделать более протяжной на ретенуто звучание ноты, или наоборот сделать пиано, да, приглушить. Там история другая. То есть человек, который играет на карельоне, нажимает ноты и левой, и правой ногой, и левой, и правой рукой. И это просто невероятно. Это очень сложно. Сходу на бегу можно сыграть только, наверное, по белым клавишам «Во поле береза стояла», то, что может каждый человек сделать, но поддержку басовыми звуками для вас должен будет исполнять профессионал. И во время пасхального концерта, когда мы с Артуром пришли на несколько соборов, в Федоровском соборе вот мы начали видеозапись, меня поразила игра нескольких звонарей. И особенно меня удивила работа Олеси Васильевны Ростовской, преподавателя Московской государственной консерватории. И ее звон я сразу почувствовала как звон профессионального музыканта, человека, который исполняет сложные внутренние гармонии, что не особенно принято в традиции русского звона. Русское звонарное искусство в основном это работа с ритмом. Фактически любой человек, у которого есть чувство ритма и хоть какая-то внутренняя музыкальность, он может, попробовав несколько раз эту историю, исполнить очень даже красивый звон. Но здесь я услышала именно внутреннюю мелодию, эту сложность, это вот какое-то развитие музыкальной волны, музыкальной нити, музыкального сюжета с красивым завершением. Мы разговорились, и Олеся предложила посетить карельон на карельонном этаже Петропавловской крепости. В этом карельонном этаже ее муж Алексей занимается звуком, помогает немножечко подстроить какие-то вещи под руки Олеси. И они вместе являются собой вот какую-то
удивительную творчески сработанную пару, вместе путешествуют, вместе проживают уникальный жизненный опыт. Меня поразило то, что Олеся уже во взрослом возрасте освоила игру на терминвоксе. Это очень сложный музыкальный инструмент. Я пробовала играть на терминвоксе и поняла, что для того, чтобы на нем достойно играть, нужно посвятить этому годы жизни. Может быть, 10-20 лет. Это не получится сделать с разбегу, да, как, скажем, намного проще освоить гитару шестиструнную или там бас-гитару. Достаточно слуха, знания нескольких аккордов, и вот вы уже можете аккомпанировать себе, исполнять какие-то песни. Здесь история другая. Параллельно я скажу, что русский ученый, который трудился в Петербурге, и человек по фамилии Термен смог создать усилитель электромагнитных волн, которые подчиняются движению рук человека. Вы можете вообразить? Со стороны это выглядит, как человек машет руками в воздухе, но он ловит интенсивность и высоту этих звуков, этих нот, и что-то вроде электрической, мощной, очень глубоко поющей протяжной скрипки начинает захватывать пространство. Олеся человек, который ничего не боится, пробует новое, бесконечно погружена в музыку. Конечно, у нее есть базовое музыкальное, очень глубокое образование. Она изначально пианистка. И для нее, вот когда я видела эти ноты, переложенные ей на карельон Рахманинова и даже Астора Пьяццолы, вот Пьяццолу, к сожалению, я не записала, мне хотелось просто постоять и слушать эти звуки. Как будто водопад этих 50 колоколов спускался на меня и очищал меня от всего дурного, наносного, неправильного, что могло прилипнуть ко мне в течение предыдущего периода жизни. Вот так воздействуют колокола. Я была под огромным впечатлением, эмоциональным, духовным и просто чисто человеческим. Самое сложное – это правильно извлекать звук из колокола, потому что мы можем сделать вот так, это правильный звук, а можем сделать Прилипает, да? кастрюльку, да. Поэтому особенно это заметно на зазвонах, да, или вот так вот. Залипаловка, да? Залипает. Поэтому мы должны, чтобы сделать правильную позицию, взять вот так вот веревку, пропустив через мизинец, да, зажав руку в кулак, но она должна быть при этом расслаблена. Натянуть на себя и чуть-чуть отпустить, буквально там 2 сантиметра. Возьми, попробуй. Так. Нет. Не, мизинцем-то вот сюда Да, же мне да. надо. Да. Рука и вот здесь да? вот. И ручку. Так, натянуть, так? Угу. Так, и... Чуть-чуть отпустить. Угу. И теперь вверх. Когда мы поднимаем вверх, у нас вот эти 2 колокола работают. Когда вниз, нет, а ты сейчас работаешь пальцами. А нужно рукой. Хватит. Опять. Так. О, отлично. Очень хорошо. Прекрасно. Только опять перешла на пальцы. Но самую сложную я сейчас отдам тебе, а возьму что-нибудь попроще. Хорошо. Держи. Здесь это средние колокола или подзвонные. Угу. Тот же принцип по поводу, то есть они уже изначально должны быть правильно настроены, да, то есть не нужно, как здесь нам выстраивать позицию языка, здесь они уже правильно настроены.
Отлично получилось, по-моему. Авторский звон двух Наташ. Да. Здорово. Этот звон я услышала как-то по видео. Там был просто вот, ну, какая-то картинка и вот такой звон. Непонятно, кто это, где это, что это. Мне он понравился. Можно попробовать соединить руки, ноги, и вот это самое вообще сложное. То есть начинаем ногой задавать ритм. Начинаем с баса. Только осторожно тоже, чтобы не было. Помедленнее. Потом подключаем средний в 2 раза быстрее, чем бас. Благовест. Главный звон, который зовет всех в храм. Изначально, да, смысл колокольного звона, всех призвать на богослужение. Поэтому мы начинаем с благовеста, звоны к службе всегда начинаются с благовеста. И наш звон мы можем сейчас, да, построить, начать благовест в 2 раза быстрее средний и потом подключить зазвонный. И это будет самый простой, но самый настоящий звон. И на зазвонных можно разные исполнять, да, то есть мы уже разучили вот этот. Ну, разучили. Но у тебя хорошо получилось, вот это вот абсолютно. И, соответственно, можем... Это сложное. Угу. Кажется, легко так в руках ходит, но нет. А мне нравится еще вот это. Это твоя фирменная. Я видела, так никто не делает. Вот эти, я засняла. Попробуй вот так вот соединить. Это просто тебе как музыканту будет легко, мне кажется.
Мгм. Спасибо, что ты назвала меня музыкантом. Сейчас. Что он вот этот пальчик вот так вот? Нет, вот же. Господи. Так? Я когда вижу на других, я начинаю путаться сама. Вот, вот. Так, Ну, сначала взяла, две, две. да, и потом пальчик. И сюда. Вот, вот. Все. То есть кисть должна быть как бы сведена, да, как бы закрыта, но при этом свободна абсолютно. Это называется форшлаг. Когда так трум-трум-трум-трум. Так, Что там Наташа, с ты пальцем? сможешь. Не-не-не, не надо уходить в это вот дырк-дырк. Вот, вот это правильно. Что такое трипл? Потрясающе. Я не знаю, что сказать. Отлично. Прекрасно. Ну, вообще, вот конкретно здесь гамма мне непонятна. Она могла бы быть и посимпатичнее. Она Они немножко не немножко строят между друг с другом. Вот эти три хорошо совпадают, а это прям вот мимо. Такое бывает, потому что колокола эти отливаются Понятно. по старинному. Да, надо было отлить 100 и из них выбрать, который Да, подходит. да, да. Ну, уже вообще хорошо. Сначала ж ничего не получалось. Вот. Язык прилип, как в детстве к горке так. Кстати, этим отличается живой звонарь. Он контролирует звук. А робот, он может растянуться, шнур, и начать там такую ахинею нести. Я против электронных звонарей, они выживают людей. Ну, У нас будет восстание звонарей в Петербурге? обязательно.
это, собственно, наверное, катехизисный христианский Бог, Создатель мира, Зиждитель и величайшая тайна, бесконечно притягательная. Добра хочется, мира внутреннего, мира внешнего. Хочется пожелать не утратить любопытство к жизни, которое настолько бесконечно в своих проявлениях многообразных, настолько удивительно, изумительно, что само просто созерцание ее, с созерцанием у нас проблемы, но и созерцание и соучастие в ней, это как в чем-то в нашем общем этом жизненном процессе, потому что все мы так или иначе друг с другом связаны. Вот. Наверное, хочется пожелать, чтобы эту связь общечеловеческую, общеприродную, частью природы мы тоже являемся, отчасти, да, чтобы вот эти связи сохранялись и не нарушались. Есть всегда поводы простые для радости. Мы можем пробовать новое, мы можем учиться, мы можем вдохновляться, мы можем общаться, заводить новых друзей, даже если вам уже 40+, 50+, или 60+. Неважно, выходите из дома, обучайтесь, делитесь знаниями, пробуйте что-то, даже если вы на пенсии. Пробуйте что-то, если вы молоды, потому что ваш мозг тогда особенно пластичен. Радуйтесь простым вещам, и они действительно работают. Солнце, ветер, возможность прогуляться по улице, зайти в магазинчик старых книг, помолиться Богу вместе с другими, постоять в храме, зажечь свечу, сосредоточиться и подумать о вечном, попросить у какого-то наиболее близкого вам святого благословения на вашу жизнь. Вот моя бабушка, например, очень любила, бабушка Наташа, Николу Угодника, и она считала, что это ее святой, который персонально ей помогает. И когда я вспоминаю свою бабушку, а ей было 86 лет, и она знала наизусть все Евангелие, и мне рассказывала, и молитвы читала, и молитвам учила, и как нужно на ночь помолиться, и как помолиться, когда страшно тебе, и как Псалом 90 всякую нечисть и тревоги отгоняет, то я захожу в храм, и для меня это всегда воспоминание о близком и дорогом мне человеке, который дал мне основы веры, основы любви к жизни и основы любви к слову. А человеческое слово – это самый настоящий фотон. Это фотон, который генерируется у нас в префронтальной зоне головного мозга. Где-то в области лбов, но чуть глубже. И фотон, который мы генерируем как слово, как речь, воздействует и на нас самих, и на окружающее пространство, и на окружающих нас людей. Поэтому благословляйте себя, говорите себе благие, добрые слова, поддерживайте себя, будьте адвокатами самих себя, не говорите дурно о себе, не говорите дурно о тех способностях, которые вам дал Бог, о вашей внешности, обо всем, что у вас есть. Говорите хорошее, потому что все плохое о нас скажут, к сожалению, может, к счастью, другие люди. Ну, а в следующий год, уже зная, что такое Светлая Седмица, вы можете договориться со священником, который находится в близлежащем к вашему дому храме, подняться на звонницу, попросить звонаря показать вам, как держать правильно направляющие, тросы от колоколов, сосредоточиться и исполнить какую-то простую мелодию во славу Божию, и чтобы вся тьма отступала от нас и было на душе светлее. Совсем скоро мы с вами встретимся на обучении, уже 7 мая, и 27 мая у нас тоже будет лекция. Я жду вас всех. И для людей, которые старше 65, у нас всегда есть бесплатные места. В описании под видео вы найдете все контакты, можно записаться и прийти на самые удобные места, если вам уже стукнуло 65. Это здорово, хорошо, что вы в почтенном возрасте, хорошо, что вы прошли этот долгий жизненный путь. И я желаю вам счастья.